Відбулися там вибори до Європарламенту. Шольца партія не виправдала своїх надій, так само і партія Макрона програла Марі Лепен. Але загалом проукраїнська партія, яка займає проукраїнську позицію, так європейська партія набрала і перемогла. І Урсула Фондрен каже, що навколо цього будемо формувати коаліцію і відповідно працюватимемо для перемоги України. Загалом ці. Вот выборы, поразки наших союзников, как можно оценивать? Подняли голову в Европе крайне левые, крайне правые, проплаченные россиянами некоторые, но тем не менее центр Европы и центральное ядро проевропейское, проукраинское, оно сохранено и сейчас вокруг этого ядра будут формироваться все системы Европарламента, Евросоюза. Урсула фон дер скорее всего, останется руководителем. То есть, потому можно поздравить Европейскую народную партию с победой. Это она взяла самое больше голосов в Европарламент и будет формировать сейчас как раз такую, такую коалицию управления. Это основное. Ну, а в частности, допустим, Фицо потерял, вот как, как бы кто не думал, но партия Фицо, Словацкая, очень сильно потеряла. Это показатель такой серьезный. Не набрали того количества голосов, которые хотели та, та же партия Шольца. Это такой мягкий намек Шольцу о том, что надо быть все-таки по категоричнее в, в создании и защите европейских ценностей есть вопросы у того же Макрона Макрон сейчас парламент распускает как раз из-за недостаточной не, по крайней мере непланируемой набора своей силы в Европарламент это один из показателей промежуточных в том числе и для внутреннего управления потому будет сейчас перезапущен в том числе и, и парламент Франции, еще несколько руководителей европейских сейчас будут подавать, кто-то в отставку подаст, кто-то будет перезапускать у себя кабинеты, кабины или, допустим, парламент. Ну, это сейчас пойдет волна по Европе в ближайшее время. Но, тем не менее, то есть то, что мы один из таких вех, которых для Украины было очень важно, это как раз выборы в Европарламент. И выборы произошли, то есть состоялись проукраинские, проевропейские партии, набрали большинство и взяли центральные механизмы комплектования систем управления. Потому для нас это, конечно, хороший показатель. Следующая для нас веха – это выборы в Белый дом, то есть президента Америки на ближайшие 4 года. И надо четко понимать, что при президенте Байдене не видать нам НАТО это уже четко, он уже это подтвердил. То есть не видать нам НАТО, это значит, не будет у нас никакой стабильности и мира, который может дать зонтик натовский. Нам очень важно вступление именно в этот, в этот блок. Не видать нам ни Крыма, ни Донбасса. Скорее всего, это, это администрация Обамовская, еще Обамовская, Байденовская администрация, продал в свое время Крым в 2014 году и Донбасс в том числе, пытались это все организовать, завернуть уже в юридическую форму. В втором году мы это видели, эти хабадные темы по сдаче Крыма и Донбасса на базе площадок Стамбуля, которые организовывали такие ярые хабадники, тот же Абрамович и тот же Беннет, израильтяне великие. То есть не получилось пропихнуть через юридические моменты. Сейчас пытаются, но вряд ли получится, опять сдать Крым, Донбасс, сухопутный коридор на этих всяких швейцарских и там дальше каких-то саммитах. Будет попытка однозначно попытаться еще раз просунуть, только уже через украинское общество, сдачу наших территорий под видом возврата потом дипломатическим путем лет через полторы-две тысячи. Ну примерно так то есть э, эти попытки однозначно будут но ну, они пресекутся конечно э, украинскими офицерами которые знают кому давали э, присягу и знают э, что делать с предателями э, родины потому что подавали присягу народу украины э, сохранять суверенитет э, и территориальную целостность э, страны потому все у кого только мысль возникнет отдать на несколько хоть часов или минут нашу территорию, и считайте, что пуля в голову уже обеспечена. Пане Романе, і до речі, республіканець сенатор Лінсі Грем каже наступне, що США мають допомогти Україні виграти війну проти Росії, інакше э, э, Російська Федерація віддасть Китаю критично важливий для сучасної промисловості корисні копалини. Э, він сказав э, суму в 10-12 трильйонів доларів критично важливих корисних копалин, особливо ми говоримо про схід нашої країни. Як ви вважаєте, Чи справді Китай от безпосередньо зацікавлений в такому напрямку? Китай по миру все или скупает, или захватывает. Здесь а это одинаково. Скупить и захватить – это одно и то же пример. Не получилось купить, они пытались скупить. Вот даже тот же Забородский завод по производству авиационных двигателей пытались купить. Для россиян, кстати, в том числе, потому что он в основном выполнял заказы российские. Даже во время войны с России производились двигатели для российских К-52. То есть и там большинство К-52 это с нашими запорожскими двигателями, которые были произведены там в 15, -м, 16, -м, 17, -м, 18 -м годах и поставлялись. А вот китайцы хотели усесться на эту тему, естественно, для себя на движки делать, ну и россиянам перепродавать. Это, это Китай везде в этом. То есть у него задача захватить все определенные месторождения, которые нужны, допустим, для китайской промышленности в мире, а дальше диктовать свои условия уже миру. Это такая экспансия китайская. Потому вот эти все щупальца китайские надо обрубать да, без контакта, Они а не сидеть, как Сибига торчит в Китае, опять, скорее всего, перетирает условия сдачи или продажи Украины. Других задач не может быть на данный момент с нашим врагом. Китай враг еще похуже России, потому что Россия просто полудурки, которыми используются, пользуются китайцы, а китайцы не умные в этом смысле. Это Тысячелетняя история, и эта империя китайская, она сейчас пытается мир весь шарик окружить, и экспансия разная может быть, одна, одна из которых... Это как раз экономическая с помощью российских полудурков, которыми э, те же китайцы пользуются для того, чтобы как тараном, э, как тараном для того, чтобы получить э, желаемое. Действительно, на Донбассе там больше 10 триллионов э, долларов полезных ископаемых. Это только на Донбассе. Украина это около полутора двух-двух э, э, двух десятков триллионов долларов полезных ископаемых. Мы живем, мы самая богатейшая в этом смысле страна Европы в смысле полезных ископаемых. Если считать всю даже Европу до Урала, от океана до Урала, то есть самая богатейшая страна. С властью нам не везет. Все, вся власть, которая была в Украине, это просто продажные, мягко скажем, люди, которые в основном набивали свои карманы, они а думали о, о, о стране как -то, о том, что здесь можно было бы народу целому украинскому жить, и иногда, может быть, даже получше, чем некоторым европейским странам. Но это еще будет, тут однозначно вопросов нет. Эта власть уйдет, следующая, скорее всего, будет из представителей военной элиты. Они уже вытащат эту страну и сделают из нее серьезную европейскую державу.